Здравствуйте, меня зовут Мигон Бисингле, я приехал из Республики Кот-д'Ивуар. Берег слоновой кости, так раньше называли нашу республику. История моей песни такова. Когда-то давно высадились европейцы на берег современного Кот-д'Ивуара, они покупали у аборигенов золото, слоновую кость и рабов. Начиная с 15 века и на протяжении нескольких времен шла борьба местного населения за свою территорию, за свою свободу, за свою религию. И только в 19 веке республика стала французской колонией. С одной стороны, это было хорошо, так как развивая там производство какао, café, бананов, добивая алмазы, золото, французы строили железные дороги, развивали инфраструктуру. Notre страна продолжала оставаться огромным придатком Франции. Côte d'Ivoire разделилась на мусульманское север и протестантский юг, который развивался значительно быстрее. Неравномерное экономическое развитие страны, при котором один регион резко опережал другие, а также готовность политиков и пользователей этнические разногласия. Вот руки теперешнего конфликта в Côte d'Ivoire. Песни, воспевающие идеи добра и независимости, становятся народными для распространения религии протестантства на все территории страны. Я исполню одну такую песню. Она называется «Счастливый». Ее автор Даниэль Камбу говорит, что для счастья не нужно иметь дорогую машину, красивую девушку. Чтобы быть счастливым, нужно помогать людям, нужно совершать добрые дела. И тогда Бог наградит тебя за правильную жизнь. И сегодня я современный молодой человек из Côte d'Ivoire. Считаю эти идеи главными в жизни. Заглядывая в глубину веков истории своей страны, я понимаю, что жизнь меняется. То, за что когда-то боролись мои предки, сегодня становится ни нужным, ни актуальным. По моему мнению, главное сегодня, чтобы все люди нашей страны жили в мире и согласии мира, не причиняли друг другу зла, не воевали друг с другом, а объединились и были просто счастливы. Soleil de mon cœur, lumière de ma vie, première guitare, oh que je t'adore, comme une fleur fanée qui n'a aucun appel. Et si mon je vis loin de ta présence, tu vois bien que sans toi, Jésus, ma vie n'a plus de sens. Dans ton amour, je me rends heureux. Jésus mon bonheur, Jésus mon bien-aimé, étoile du matin, fais-moi vivre ton amour, comme une fleur fanée qui n'a aucun appel. Ainsi mon je vis, loin de ta présence, tu vois bien que sans toi Jésus, ma vie n'a plus de sens.
dans ton amour, viens me rendre heureux. De paix, oui, source de joie, source abondante, fais-moi vivre ton amour comme une fleur fanée qui n'a aucun attrait. Ainsi, moi je vis loin de ta présence. Tu vois bien que sans toi, Jésus, ma vie n'a plus de sens. Dans ton amour, viens me rendre heureux.